Привет всем, кто меня смотрит, кто не смотрит, тем тоже привет. В этом видео речь пойдет об этой машине. Сейчас обзор я на нее делать не буду, потому что туева куча в интернете обзоров, можете посмотреть кратко. Geely Ingram, 2012 год, китайская марка, двигатель 1.8, 126 сил, коробка ручка. Двигатель лег, будем делать капиталку двигателя. Будем делать поэтапно. Допустим, там сняли двигатель, показали, разобрали двигатель, показали, что-то помыли, показали. Типа такой проект у нас получится на этой карте. Загоняем ее, начинаем раскидывать, потом будем дальше показывать. Так, ну все, утро следующего дня. Вчера двигло выкинули, короче. Вчера уже снимать не стали, времени, короче, не хватило. Все тут в масле, там все тоже мыть надо. Сейчас колеса на машину одеваем, выкатываем ее нахрен на улицу, будем с келфера мыть. А двигло потихоньку будем раскидывать, все снимать, вот это. Ну все, поехали, в общем, дальше. Так, почти все сняли, все навесное оборудование. Здесь важно запомнить. Смотрим вот так, справа у нас И, а слева буква Е была. Пуск и выпуск, нужно не перепутать. Здесь вот вся эта херня лежит, которая на нем висела. Это все мы будем мыть и ставить обратно потом. С коллектором что-нибудь еще придумаем, может тряпку оттянем, не знаю. Разобрали мы весь двигатель. Вот блок на росточку поедет, башка на переборку, валы тоже отдадим вот эти. Это можно отдавать, можно не отдавать, но там нужно проверить, как они называются? Постели эти проверить. Вот. Ну и естественно шатуны отдадим тоже на проверку. Ну и вал там. Вал, скорее всего, точить не надо будет, но шлифануть. Сейчас приедет, кстати, чувак, заберет его в цех, и там все нам будет точить. Ну и все, на сегодня хватит. Здесь чуть-чуть дерьма разлили, бывает такое. Вот специальный раствор, чтобы мазута вся отлетала. Вот один раз прошел. Вот это тоже все будем мыть, крышка клапанов, это крышка ГРМ, поддон, впускной коллектор. В общем, все это тоже нужно помыть и изнутри, и снаружи. Сейчас коробку передач тоже сполоснем. Все помыл. Крышка клапанов. Картер. Это тоже все сполоснул. Так вроде нормально отмылось. Сюда СТП заклею, типа шумоизоляция будет. Клеим СТП. Клеится она абсолютно нормально, не надо никого слушать, греть феном ее не нужно. На солнышко положили. Максимум 5 минут она полежала. Липнет очень хорошо. И придавили. Все. Никаких фенов, никаких роликов. Ну, роликом, конечно, нужно прикладывать. Феном точно греть не нужно. Вот так сейчас все это пространство обклею. Тут.
Ну что, на этом видео заканчивается. Двигатель забрали в цех. ГБЦ уже нужно менять и коленвал нужно менять. Пока все будет в цеху. Я буду искать запчасти. ГБЦ новая. Ну или бэушная. Скорее всего буду брать бэушную, искать где-то. И коленвал, скорее всего, бэушный, потому что новые запчасти будут не оригинальные, а китайские. В следующем видео начнем уже собирать двигатель. Покажу все детали и также поэтапно буду собирать. А на этом все. Пишите комментарии, ставьте лайки, ставьте дизлайки, если вам нравится это видео. Ну на этом в принципе все. Всем пока. Вроде все четко, да? My flesh, your mind, and my mind. Two of a kind, but one won't survive. My image is reflecting